Остап был в те первой волне, которая начали то долгожданное наступление. На запорожском направлении. Да, на запорожском на, на направлении. Тот бой, который стал для моего сына э, последний, у Остапа был э, побратим с позорным французом, гражданин Украины, был француз, снайпер. Э, он был тяжело ранен. Это был тяжелый бой, любой бой тяжелый, любой бой тяжелый. Для кого-то бой последний. Для кого-то он крайний, а для кого-то, как Астапа, тот бой, после которого ты идешь, шагаешь в вечность. Астап первый вырвался, как и командиры говорили, даже не думая, чтобы его вынести с поля боя. Побратима он на себе выносил столько, сколько, сколько смог. Он уже был ранен. Он уже был ранен. Астап вот уже это, был ранен, да, и он нес на, на он себе, на себе уже побратима. уже ранен и нес, вытаскивал на себе побратима. Дальше уже они ранены, они оказались в посадке. И в этой вот посадке, она, получается, для своих была рядышком, они уже бы не могли двигаться, но вели бой. И была первая попытка эвакуации, попытка получилась, ну, не получилась. Попытка не получилась, и были минные поля, и противник далее применил зажигательные мины. Начал кидать зажигательные мины, если бы кидал простые мины, минное поле бы детонировало. Они начали кидать зажигалки, лето, жара. І этот огонь перекинувся на ту посадку, де відстрілювався наш ранений син і вже тяжолораніним побратима снайперам французам. Огонь перекинувся і вони заживо зажива згарелі раніней, не здавшися. В образі Янгола, який виносить побратима, Остапа зобразив український художник Андрій Ярмоленко. Батьки загиблого військового відтворили її у муралі. На початку повномасштабної війни розповідає батько загиблого, Остап одружився. Подружжя чекало на дитину. Щоб захистити родину, хлопець приєднався до тероборони Києва. Згодом пішов на війну. Остап якби как бы, по фізичним своїм даним бо штурмовіх полінопчик. От і тоді он, mm -hmm. он потрапив в Магуру, і от вот я зараз з гордістю ношу шеврони магури. А вот, этот, вот шеврон це шеврон. Очень символичный для меня и очень дорогой. Остаток он был художником. Он сам нарисовал шеврон. Это такой медоед, такой хищник, типа росомахи. Когда сын погиб, когда сына уже хоронили, мне побратимы сына, его командир, дал вот этот вот шеврон. Мы нарисовали его на куртке, и я ношу, не снимаю. Подружжя Олега та Аліни займалися волонтерством і раніше. Проте розповідають, після втрати сина започаткували свій найбільший проєкт під назвою. «Я прикрию». Він націлений на допомогу з евакуацією поранених на фронті. Коли случилось це з Остапом, естественно, життя взагалі разделилась до і после. Тобто, да. все иметь значение. Ми рассуждениями нашли, що є. Такая техника, которая может работать в таких условиях. Мы начали связываться с батальоном госпитальера. И вот они говорили: да, такие машины, это, наверное, самое, самое лучшее, что может быть, но их у нас нет. Мы сказали, а где они есть? Давайте будем искать. Но ну, надо же что-то делать. Может ну, быть, если немножко не смогли машину, спасти Остапа, да. то. Может быть, можно спасти других детей. Это Volvo 202, это гусеничный транспортер, сочленен очень маленький, очень компактный, как Алина сказала, официальных заслуг на вооружении нету. Это относительно старая машина, э, выпуска конец 80-х, начало 90-х годов. Эта машина была разделена, чтобы ездить по тундре, чтобы ехать очень широкие гусеницы. Она, когда наезжает на противотанковую мину, противотанковая мина, под ней, противотанковая подчеркиваю, не срабатывает, широкие гусеницы, очень маленькое давление, она практически подъезжает по 45 градусов, она заезжает в воду без подготовки. Такие машины, рассказывают Олег и Алина, в ограниченной количестве нашлись в Европе. Мы э, обратились к людям за помощью, что давайте все вместе ну, соберем средства на покупку вот таких вот машин. Мы четко определили, что это за машина. Это гусеничная машина. Использовать ее в быту просто невозможно. Ее никто не сможет забрать, украсть. Много таких гуманитарной помощи проходит, в том числе через наш фонд в Латвии. И тогда один из запросов были вот по проекту, по проекту коллег, машины. Да, машины и этого вездехода. Мы как-то помогли найти его и, и потом из Латвии прислать сюда. Это машина его имени. Эта машина называется Макар. Машина Макар. И Остап сейчас в своей реинкарнации снова едет на фронт. Если бы тогда в том бою была бы такая машина, которая могла бы заехать в самое пекло, в самый ад боя, забрать раненого нашего сына, другого, и вернуться обратно, тогда появился бы шанс спасти возможно своего сына и спасти других я почти, практически по секундно э, по секунду знаю последние жизни э, э, часы жизни последние часы э, жизни и героического боя моего сына и иногда я думаю вот когда вот я примерно уже по секунду знаю думаю откуда откуда силы были у него откуда силы у таких же ребят как он откуда у них это берется и вот, наверное, сейчас уже, вы знаете, дальше больше времени проходит, понимая, что это действительно все формируется с детства. Но вот тем, которым он стал, это был, конечно, Майдан. Когда начался Майдан, Остап был студентом, он учился в Киеве, он пошел по стопам Алины, он был художником, дизайнером был. И в свои 17 лет он, естественно, был на Майдане. Был на Майдане в пятой сотне Майдана. Он был очень крепкий, физически развитый парень. Хотя был он художником, но при этом он занимался боксом, занимался плаванием. Он был так называемым джиггернаутом. Что такое джиггернауты? Это те парни на Майдане, как он крепкие, которые брали щиты. Это, как правило, были бронированные двери. С этими бронированными дверями, которые мы выходили и вытаскивали раненых. То есть тоді вже Остап евакуїрував. Хто бы мог не сказать, що спустя 10 років Остап на фронті, вже будучи военнослужащим, також также спасал на себе, виносив на себе болі побратима. В нього завжди було таке чувство справедливості. Він завжди виступав на, на, на боці слабіших, слабших, і завжди, ну Такого в нього було мнение, завжди було своє е, мнение. і коли почався майдан, це дуже було страшно для нас, як для батьків, особливо тоді, коли вже ми вже почали чути про перші жертви пряталі обувью. Тоді ще так мали. Ми, ми думали, що ми, ми ще маємо на нього вплив, але це було неможливо. Він уходив, він нічого не хотів слухати. Він мав свою думку. Він казав: Це моє, це моя країна, це моя держава. Крім я прикрию Аліна та Олег. Створили ще один проєкт для фізичної і моральної реабілітації військових, які демобілізувалися, отримали травми й ампутації. Коли машини з ТЦК Стацика з ТЦК Сп. Ми з нашим одеським воєнкомом, на той час, який займав воєнком полковника Хріменка. Уважение, Саша, если ты слышишь. Мы сделали такой проект, который спонтанно, который ваши коллеги-журналисты назвали «Выстрел веры». На то время вот в нашем одесском ТЦК был такой хлопец, ровесник нашего сына, года рождения, зовут его Влад, разведчик, боевой медик, разведчик. Работал в ТЦК, в нашем одесском ТЦК, в ходе боевых действий потерял руку. Потерял руку. И вот он после без руки, чтобы быть военнослужащим, ему он надо было был находиться имитим, в структуре, имитим. да, в ТЦК, это военная структура. И он снова хотел на фронт пойти. И получается, он без одной руки, ему надо было научиться стрелять. Мы и взяли этого хлопца, Влада, уже наш, ну, многие смотрят, как на сына, без руки, и привели его в тир и начали его учить заново владеть оружием. У нас был э, парень э, морпех. 20, 20, 21 год. 21 год. Красавчик, высокий. Высокий, красивый, молодой парень. Без обоих ног. Просто... Потерял обе ноги. Как потерял? Был бой, во время боя были уже критические ранения ног, его не сумели эвакуировать с поля боя. А шесть... он перемотал просто Ему деревяшками. Ему, по перемотали ноги, он их терял. И вот эти 6 суток, пока его не забрали, он вел бой. С побратимом вел бой где-то на таблетках, где-то еще. Каждым днем ноги терялись. Его не, могли, его не бросили. Он был в бою. Сначала, сколько мог, вел бой. Дальше побратимом лежал, снаряжал патроны. На шестые сутки его забрали. Ноги уже были потеряны, ампутированы. Он приходит к нам на, прогр на программу на двоих ногах, на костылях. Он стреляет, как говорит. Основа, я чувствую себе в строю. Вот ответ, какие наши программы. На зустріч проєкту Постріл віри пішла компанія, яка займається зброєю. Для військових та ветеранів надали доступ до тиру. Власник компанії він знайомий з Олегом Макаром, відповідно, знав його сина, ну і відповідно, знаючи цю людину, як скільки добрих справ син його зробив, і він робить для ветеранів, військових, відповідно, він теж вирішив допомогти і організувати такі процеси, як допомога ветеранам. Вартість таких набоїв і послуг це дуже дороге, для. Я звичайної людини в удовольствие і, відповідно він вирішив допомогти в цьому питанні. Так, хорошо, смотри. Сарки будемо чи сидя? Стоя, попробую, Да? Давай, кидай 15 метров. Сейчас Угу. подключу. його. да. Тепер упор в плечо, лівою рукою. Тут у него уязвимое место такое. Почему в своєму времени да там какие-то такие аля киллери очень любили револьвери. Там совсем другая история. можеш можешь с кармана стріляти, там затыкав не будет и тому подобное. Ну вот, как бы один з таких елементів, для чего нужно все равно учить солдатів, чтобы он умел его разобрать, почистить и понимать, где, что у нього может произойти. Спочатку я не повірив, что мені даст какие-то нові емоції, но враження, але. Переконавшись в цьому на практиці, я зрозумів, ну це як ковток повітря, нові враження, нові емоції, а деякий запал, адреналін і настрій просто сам по собі підіймається, і ти це ну, не відслідковуєш, а просто потім розумієш. Що Я хочу сказати: для того, щоб завтра нам не хоронити Мертвых нужно сегодня помогать живым. Помогайте там, где вы можете.